Я не учился летать, но летальным будет исход. Надо и выход знать, если знаешь, где есть ход. Сам Бог бережет береженого и вывод. Почему так часто у нас к легавым приват? Я не учился летать, но летальным будет исход. Надо и выход знать, если знаешь, где есть ход. Сам Бог бережет береженого и вывод. Почему так часто у нас к легавым приват? Все в жизни было: наркотики, любовь, счастье, боль, разлука, соль, тюрьма и кровь. У Господа лежал у ног, кричал: спаси меня, Бог. Господь помог, хоть я по жизни черный волк. Нажал на курок, выстрел в воздух, выпустил пар. Я зажигал огни, хотя моя стихия пожар. Поцелуй с губ любимых для меня многое значило. А теперь эмоций нет, даже от радости не плачу. Я с нуля опять начал, я теперь ничто не страшно. То ли меня сделали таким, то ли забил на тяжки. Жизнь диктует правила, вы-то уж поверьте. Косой может и за мной послать письмо в конверте. Голова хуе вертит, ноги сами не приведут туда, где нет свободы, туда, где нас не ждут. И там, где оказался, значит, что-то привлекало. Маму не было, она бы меня отругала. Хоть понимаете, что с этого вы маете? Почему печали близко к сердцу принимаете? Вы же сами люди, судьбы людские ломаете. Лучше одумайтесь, не тем вы занимаетесь. Все в наших руках на этой земной плоскости. Есть возможности и нехилые способности. Надо заниматься тем, к чему душа лежит. И ты сможешь нести свою лепту в жизнь. Я не учился летать, но летальным будет исход. Надо и выход знать, если знаешь, где есть ход. Сам Бог бережет береженого и вывод. Почему так часто у нас к легавым приват? Я не учился летать, но летальным будет исход. Надо и выход знать, если знаешь, где есть ход. Сам Бог бережет береженого и вывод. Почему так часто у нас к легавым приват? Я научился за собой не оставлять раненых. Ощутил я разницу между кроватью и нарами. День смерти близкого я не увидел скорби на лице его любимой. Она сживала орбит, ей неведома потеря. Ведь сука любит стонать, скулит, сосать. Она не умеет страдать, продать ноги хотят и не прогадать. Душу дьяволу, а ведь расчет подстать. Краю родном для властей стал врагом, так как мой отец является вором. Я люблю Россию, эту великую страну, и сам я никому не объявлял войну. И не всегда есть время обдумать ситуацию. Быстрые решения правильно должно выдвигаться. Своим деянием часто ищут оправдание, но есть у нас уклад и к нему должное внимание. А против уклада лишь шерсть и краснота. Что за мода прохожего назвать братан? Чтобы назвать братом, надо соответствовать. Это неправильно, говорить да и бездействовать. За сказанное свое неси всегда ответ. В глазах у людей поднимешь авторитет. И не ради этого такая должна быть суть. За проявленное добро не бей себя в грудь. Суть, что касается общего и судьбы человека. А вот все остальное это по существу жить. Не познавая жизнь, значит, по жизни калека. Животные привыкли оговаривать братву. Я не учился летать, но летальным будет исход. Надо и выход знать, если знаешь, где есть ход. Сам Бог бережет береженого и вывод. Почему так часто у нас к легавым приват? Я не учился летать, но летальным будет исход. Надо и выход знать, если знаешь, где есть ход. Сам Бог бережет береженого и вывод. Почему так часто у нас к легавым приват?